Предварительные игры ежегодного баскетбольного турнира «Локо Баскет» проводятся во всех регионах Российской Федерации и Абхазии. Победители всего 36 команд будут выступать в финальных матчах в Ростове. За право получения путевки в Гудауте играли 7 команд. Среди ребят удачнее всех оказались сухумские и баскетболисты, которые и встретились в финале. Эти турниры проведены специально для общеобразовательных школ, для того, чтобы развивать отношения. Мы выявляем лучших игроков для сборной Абхазии, выявляем лучших педагогов, тренеров, всех тех работников Министерства образования спорта, которые занимаются детским спортом. Все полностью здесь, как говорится, за, в течение полутора месяцев, когда мы проводим соревнования, определяются, как говорится, лучшие люди. В нашем детском спорте. В итоге победителями турнира стали столичные баскетболисты. Гагарские спортсмены заняли второе место. Успешным можно назвать и выступление гудаусских баскетболистов, которые тренируются недавно под руководством опытного наставника Сергея Сущенко. Хозяева завоевали третье место, которым были довольны игроки команды. В самой Абхазии эти турниры проводятся, ну, можно сказать, очень редко. Но хочу сказать большое спасибо нашим организаторам. Турнир проведен, я могу сказать, очень даже на хорошем уровне. В Абхазии были 7 э, как бы команд, из 7 команд э, наша команда выступила, Гудаутская, на хорошем уровне, можно сказать, заняла третье место. Хочется надеяться, что абхазские спортсмены удачно выступят в решающих играх в Ростове. Инвер Ржени, Адам Абхазское телевидение.